Привет, привет, с вами Алена, и я думаю, многие из вас помнят эти ручки девушки, которая очень долго скрывала под покрытием анихализис. Ссылочку на это видео прикреплю для тех, кто не видел. Ну и вот наш самый главный красавчик — это вот этот средний палец. И сегодня я готова показать вам динамику, то есть как же эти ручки изменились спустя несколько коррекций. Сразу скажу, что результат очень-очень классный, и я довольна. А пока я показываю кадры после первой зачистки, вот как-то так все это дело выглядело, и тогда мы даже не смогли дочистить до конца. Ну а потом, через какое-то время после маникюров без покрытия, к Новому году мы все-таки договорились покрыть эти ногти, но, к сожалению, буквально за несколько дней до маникюра она где-то снова ударилась, и на среднем пальце снова случилась беда. Хотя уже казалось бы, что все позади, и я планировала показать вам отличные здоровые ногти, которые пришли в чувство, но не тут-то было, поэтому начинаем снова со снятия и понимаем, что на среднем пальце нас ждет снова та самая пустота, которая зовется анихализисом. То самое страшное слово, которое сейчас, по-моему, ленивый только не знает. Анихализисом называют все подряд, но, в общем-то, это просто банальная пустота под ногтем. В данном случае эта пустота имеет травматическую природу происхождения. Но в любом случае я считаю, что пальчики в принципе стали выглядеть намного лучше. После систематического ухода они явно подают надежду. Но случилась осечка у нее, но ничего страшного, все-таки Новый год и все такое. И немножко покрытия она переносила, но ударилась. Поэтому будем делать зачистку. После того, как мы сняли покрытие, мы берем твердосплавную фрезу и истончаем ту часть, где нам нужно будет делать срез. Далее мы берем кусачки, у меня глазки от Nippon Nippers, можно было взять пряморежущие, но я взяла, те, которые были под рукой, и срезаем истонченный ноготь. Это очень легко делается, аккуратно, не берем большие кусочки, я срезаю прям по чуть-чуть, для того, чтобы клиенту не было больно или неприятно. Видим, что опять анихализис немножко ушел туда вглубь, и снова собралась какая-то непонятная подногтевая субстанция. Но мы тихонечко и постепенно все это дело срезаем и дальше зачистим. И я вам больше скажу, что на эти ручки я планирую выполнить покрытие, но только на 9 пальчиков, потому что этот палец у нас пока на карантине. Ну ничего страшного, опыт показывает, можно и 2 пальцам радоваться, а она будет радоваться целым 9. Поэтому все не так плохо, потом мы все это дело зачистим, и выглядеть будет очень даже прилично. После того, как мы срезали основную часть свободного, новообразовавшегося свободного края, так скажем, я продолжаю истончать ногтевую пластину в том месте, где мне нужно убрать еще свободный край. Также использую для этого твердосплавную фрезу. Боитесь твердосплава, можете взять обычную пилочку 100 или 180 грит, какая у вас будет, и воспользоваться ей. Эффект будет, в принципе, тот же. Мне просто удобнее работать фрезами, для меня это быстрее. Но если нет твердости в руке, то, конечно, лучше не идти на риски, а сделать все максимально безопасно. Тут у меня в ход уже пошел и пушер, хотя по-хорошему, наверное, было бы взять кюретку, но так как у меня был не педикюрный набор открыт, а для анихализиса, в общем, как пошло, так пошло. И неважно, на самом деле, чем зачищать, главное, чтобы был хороший результат. И соседний пальчик тоже немножечко оказался проблемным. Еще с самого первого посещения у нее именно эти 2 пальца всегда вызывали смешанные мои чувства, потому что, во-первых, там очень сильно налипает кутикула, ей всегда там больно. Господи, как это страшно выглядит. Я только сейчас поняла, что мои ковыряния под кутикулой выглядят, как будто я носила ее пальцы. Но это совсем не так. На самом деле я очень осторожно работала и, честно сказать, глубоко не полезла и сразу ее предупредила, что лучше мы не дочистим, чем перечистим. Вот, ну тут, в общем, я в итоге пыталась сделать подкоп. Сколько смогла, я убрала. Дальше я перехожу к обработке пилочкой, бафом. Все лишнее убираем, потому что я планирую сделать максимально тонкое покрытие, чтобы ничего не вызывало дальнейшего скручивания и анихализиса. Снова используем присыпку, и здесь выполним наш стандартный комбинированный маникюр. В данном случае у меня вот такое вот тупое пламя в работе. Как раз то, что нужно, без острого кончика, чтобы далеко не лезть. Прорабатываем зону вокруг кутикулы, точнее вдоль кутикулы, счищаем птеригий, раскрываем боковые, те места, где у нас
Возможно, собралась как раз-таки вот эта ороговевшая кожа, потому что кусачками не срезается, пушером не выковыривается, будем пилить. Не принципиально, каким методом это все доставать, главное достать. И не забываем, что нам нужно очень осторожно, потихонечку зачистить стык. Вот, как видите, я наконец-то подобралась и кусачками. Что-то там достаю. Честно скажу, я ее немножко резанула в итоге. То есть я пыталась вытянуть какой-то кусочек, и у меня там немножко, проступила капелька крови вот как раз в этом моменте. Она небольшая, но я сразу же обработала это все индожи, чтобы ни в коем случае никакая грязь не попала. Если вы поранили клиента, это не значит, что вас отправят на костер или там что-то с вами такое сделать. Конечно, нет. Это случается, это может случиться с каждым, со мной или с вами. Просто нужно не забыть, что рана обрабатывается. То есть поливаем, какое слово сказала, промываем перекисью водорода. Какое странное название, что-то я сегодня прям новые слова для себя открываю. В общем, перекисью все это дело промываем, чтобы ничего не пузырило, чтобы убрать всю пыль. И дальше нужно будет воспользоваться любым кровоостанавливающим. У меня, как правило, в работе используется либо эндожи номер 4, либо... чуть не забыл, капрамин, по-моему, если я ничего не путаю. В общем, это та жидкость, заимствованная у стоматологов, это кровоостанавливающие, которые используются при промывке каналов. Они останавливают капиллярное кровотечение. А нам того и надо, чтобы маленькая дырочка просто закрылась. А тут мой телефон просто сдал позиции, потому что фокус ушел на перчатки. И это, надо сказать, последняя версия айфона. Бывает, что-то ребята не доработали. Но будем стараться, будем учиться, пробовать и делать. Я продолжаю делать подкоп, искать способы зачистить еще, двигаюсь очень маленькими движениями, поэтому так долго. Во-первых, вы у меня все время просите длинные видео, во-вторых, я решила ничего не утаивать и показать все как есть. Зачистка процесс на самом деле не быстрый, я это делаю маленькими шажочками, короткими перебежками. Поэтому иногда я могу сидеть, полчаса, даже 40 минут, наверное, с одним ногтем, очень медленно пробираясь туда вовнутрь, чтобы клиенту было комфортно. Ведь если запугать клиента, вряд ли она к вам вернется, в следующий раз захочет прийти на еще зачистку, скажет, мне больно, я не пойду, само может отвалиться когда-нибудь. И, честно говоря, отваливается. В общем, после всех страданий, моих страданий, не переживайте, и мучений, доделываем маникюр настолько, насколько это получается. Как видите, там не вау, как чисто, но я, в общем-то, за этим не гналась. Просто зашлифовываем, чтобы ничего не зацеплялось, и потом не пошли заусенчики. И надо сказать, что и в шлифовке-то кожа себя ведет так себе. Но зато все остальные пальчики просто прекрасные. Вот, кстати говоря, показываю капрамин. Вот она, маленькая дырочка. Это произошло в момент, когда я кусачками, если можно так выразиться, пыталась вытянуть оставшуюся часть вот этой вот сухой кожи и в итоге выдернула ее, а там получилась дырка. Вот такой вот я не очень хороший мастер. Обезжирила, убрала пыль и поняла, что можно дозачистить еще немного. Но у нас не уговор, что как только что-то пойдет не так или ее что-то будет беспокоить, она может сразу же ко мне прийти, я возьму ее вне очереди. И так я поступаю со всеми своими проблемными товарищами, клиентами, потому что я знаю, что иногда невозможно ждать. Поэтому все мои ходят спокойные. Кстати говоря, совсем скоро придет грызунчик. Тоже оставлю ссылочку на это видео. Там прикольные ногти, очень хорошо. Плохо, конечно, что они сгрызаны, но хорошо все получилось. И там уже 3 недели она все это носит, и я очень-очень сильно за нее радуюсь и жду на коррекцию. У нас маникюр закончен, вот так это все выглядит после зачистки. И я, как и обещала, после этого перешла к покрытию, но мы выполнили банальный маникюр. Здесь просто камуфлирующая база и немножечко цветной потали. А дальше на уход у нас идет масло для того, чтобы напитать нашу кожу и кутикулу. Масло у меня сейчас в работе от Atis, оно очень приятно пахнет, у него абсолютно натуральный состав, что для меня немаловажно, и, конечно же, веган. И чуть не забыла, переходите на мой новый YouTube канал и подписывайтесь там про рецепты. Пока-пока!